Всем привет! С вами снова канал Zippo, меня зовут Артур. В этом видео вы узнаете, как сделать техническое обслуживание сварочного фена или экструдера. Первое и самое главное правило – фен должен быть в холодном состоянии. Второе не менее важное правило – обязательно убедитесь, что экструдер или фен отключены от электросети. Используя отвертку, открутите воздушный кожух фена и отсоедините керамический тен, слегка раскачивая его из стороны в сторону и потянув на себя. Осмотрите тен, он должен быть без сколов и трещин, и визуально исключите присутствие окалины. Далее снимаем корпус, она же рукоять фена, и также визуально исключаем окалины и потемнения на обмотке двигателя и вентиляторе. Если есть дефект, рекомендуем обратиться в наш сервисный центр. Но если все в порядке, переходим к обслуживанию. Возьмите керамический тен и тщательно продуйте его со всех сторон. Обратите внимание, какое количество пыли и грязи скопилось. Перед тем, как продуть турбину и посадочные контакты, обратите внимание на этот термодатчик. Внутри него тонкая спираль. Если поток воздуха с компрессора направить прямо на нее, скорее всего, вы сломаете датчик. Прикройте его пальцем и продуйте турбину. Те же действия проделайте с двигателем, потенциометром и остальными частями. И приступайте к обратной сборке. Убедитесь, что все собрано правильно, и подключите фен к электросети. На нашем предприятии экструдера работают по 8 часов в день, 5 дней в неделю, а в сезон итого по 10-12 часов 7 дней в неделю. При таких нагрузках я рекомендую проводить техническое обслуживание не реже, чем раз в неделю. И это работа в чистом цехе. Ну понятно, да, что если работать в полях, на объектах, стройках и так далее, то нужно делать чаще, иногда и каждый день. Данный фен не обслуживался 7 дней, и такое количество грязи и пыли скопилось в нем всего лишь за неделю. Для примера я покажу, что будет с феном, если игнорировать данную рекомендацию о техобслуживании оборудования. Вот что случилось с двигателем. Пыль обволакивает обмотку статора, быстрее происходит перегрев двигателя и медленное его охлаждение. Соответственно, в такие моменты возможность гореть возрастает. Также заклинивает вентилятор охлаждения двигателя. Ремонт данного двигателя нецелесообразный, поэтому он отправляется на утилизацию. Оставлю самое главное правило по эксплуатации фена. Ни в коем случае не выключайте фен, не остудив его. По окончании работы переведите показатель потенциометра на 0 и дождитесь полного остывания потока воздуха. После 3-5 минут можно выключить фен. Если вы проигнорируете данную рекомендацию, ваш тен выйдет из строя гораздо раньше. Тены не ремонтируются, только замена. Перематывать и сваривать нитку между собой – не лучшая идея. А бонусом я хочу показать экструдер, который не видел техобслуживания более 8 месяцев. А это даже больше, чем летний сезон. Сейчас мы с Александром, специалистом нашего сервисного центра, разберем и обслужим эту машину.
мы можем сделать из этого? Открутить 6 винтов отверткой сможет даже пятиклассник. Для этого не нужно ехать в сервис, не нужно отправлять аппарат к нам на завод, не нужно докупать дорогостоящие расходники и дополнительное оборудование. Это почти так же просто и быстро, как неполная сборка автомата Калашникова. Регулярное обслуживание электроинструмента продлит его срок службы и обеспечит корректную работу. Самым губительным для оборудования является вода и пыль. В воде, понятно, мы работать не будем, электричество все опасаются, то в пыли можно работать довольно долго, особенно если есть средства защиты. Лучшим решением будет поддерживать чистоту в производственном помещении. Например, наши полы залиты эпоксидным полимером, чтобы не было пыли. Экструдер мы собрали в обратном порядке и отправили клиенту. И теперь он снова в боевом строю у своего хозяина. Если у вас остались вопросы, пишите в комментариях или звоните нашим менеджерам по телефону. Спасибо, что были с нами. Всем спасибо. Варите герметично.